Юр, ты довольно ну, детально, да, довольно доступно объясняешь, как обстоит ситуация с нефтеперерабатывающими заводами и вообще с этой, можно сказать, битвой да, за, за, нефть именно в этом регионе. Первый вопрос, мы как бы к этому подойдем, да, от, откуда, откуда, основные источники финансирования ИГИЛ? Вот если мы говорим о нефтеотрасли, как у них получается торговать нефтью, да, через, через какие пути вот это вообще возможно в... и по инфраструктуре и вообще как бы по это, любым соображениям. Это самая интересная история, которую только можно найти. Я думаю, что тот человек, который раскопает, получит полисиравское премию. Что я знаю, что я знаю от тех людей, которые занимаются нефтью в регионе, от людей, которые при, примерно понимают, каким образом устроен нефтяной бизнес в Ираке. Дело в том, что в Ираке достаточно серьезная инфраструктура подпольного обмена нефти на деньги, на оружие, на все что угодно. Она выстроена не ИГИЛ, она выстроена во времена Саддама Хусейна, судя по всему правительством Саддама Хусейна, который попал под санкции Запада в 90-е годы 20 -го века. Mm -hmm. Эти санкции запрещали ему продавать нефть на свободном рынке, тогда, если помните, была некая программа ⁇ Нефть в обмен на да, продовольствие ⁇ Но поскольку режим Саддама Хусейна нуждался в валюте, нуждался в оружии и так далее, была выстроена схема с участием огромного количества чиновников, каких-то пограничников, дипломатов. Причем как внутри Ирака, так и в соседних странах и говорят о том, что и за пределами Ближнего Востока была выстроена схема, при помощи которой эта нефть качалась, передавалась, продавалась. Схема. Естественно, коррупционная, подпольная схема продавалась куда-то в другие страны в обмен на живые деньги, часто и живое оружие, которое привозилось. Режиму Саддама Хусейна, и вот эта схема она никуда не делась. Просто теперь ее вместо чиновников Саддама угу. Хусейна используют бородатые и дядьки из исламского государства. Но вот кто на ней, в ней завязан, где сидят эти люди? Не, ну, конечно, это огромное образом, расследование. Это да, огромное тут... расследование, которое угу. там на месте не очевидно. Его нужно начинать с другой стороны. и Я так думаю, что где-то, возможно, даже на просторах бывшего Советского Союза. Ну, вот как ты оцениваешь вот эти все заявления, которые были: мы слышали заявление Путина, что Турция. Покупают нефть ИГИЛ, Потом слышали заявление Турции, что Россия покупает нефть ИГИЛ, Потом мы слышали разные заявления о других странах, которые также замешаны, возможно, замешаны в эту схему. Возможно ли вообще такое? если, да, если... на самом деле, все возможно. Другой вопрос: что я бы, например, поостерекся с прямыми обвинениями до тех пор, пока нет каких-либо серьезных доказательств. Потому что обвинить можно все, что в чем угодно. Мы можем сказать, что Новая Зеландия покупает нефть ИГИЛ, но это будет абсолютно каким-то нашим домыслом, ничем не подкрепленным. То есть, все эти заявления. Путин и Эрдоган тоже следует расценить исключительно как попытки покидать друг друга грязью, а не как какие-то серьезные обвинения. Давайте доказательства. Вы обещали предоставить такие доказательства. Ну давайте mm -hmm. посмотрим. Ну, будем, будем ждать доказательств, но, собственно, вопрос касательно вот этих вот э, точек, да, где находятся эти э, важные... важные э, Заводы, да, и нефтеперерабатывающие заводы, и вообще э, точки добычи, да, э, можно ли предположить, что там будут самые такие тяжелые бои? По Поскольку как бы, ну, сдавать их очевидно, это там расписываться в собственном Я сильно подозреваю, что самые тяжелые бои, которые могут быть, будут вовсе не в районе нефтеперерабатывающих заводов, потому что нефтеперерабатывающие заводы это это пустыня, это длинные, длинные пустынные какие-то территории, которые утыканы всеми этими заводскими какими-то территориями, и там по большому счету воюй не хочу, разноси все, что хочешь. Самые тяжелые бои, если до этого дойдет, если дойдет до наземной операции, будут в городах. В первую очередь, конечно, это будет касаться Масула, это будет касаться, скажем, Фалуджи или Рамади, если мы говорим про Ирак, и, конечно, это будет рака в в Сирии. Да, да. Рака, столица. Да. алеппо угу. Сирия, да. Вот это все, там, если дойдет до войны в, на, на земле, участие кого-то, какой-нибудь западной коалиции или не западной коалиции, какой-то массированной наземной операции, города будут самым кровавым местом нынешней Ближневосточной войны. Хорошо, ну как бы понятно, что важно там выбить из города, важно лишить какой-то инфраструктуры, важно лишить каких-то там мозговых центров. Тем не менее, мы видим, что возникают ну, как бы, теракты и на территории Европы, и вообще, собственно, что это движение не совсем имеет какие-то там границы и, и обязано там обязательно где-то обозначено быть территориями. Как дальше бороться с ИГИЛ? Даже если предположить, что военная операция будет удачной в какой-то вот, момент, я разговаривал с руководителем. Пешмерги с руководителем ополчения в Киркуке, очень уважаемый мужчина Мохаммед Хаджи Махмут его зовут, он а, с гигантским каким-то военным опытом за плечами, mm -hmm. его сын не так давно погиб на войне с ИГИЛ. И вот он говорит следующее, что никакой победы над исламским государством и быть не может в принципе, потому что говорит на, на, он наземные, ну то есть как -то никакой, физической. никакой, никакой в принципе, mm -hmm. потому что он а, говорит, что то есть Запад каким-то образом пытается подменять понятие и говорит, что мы вот воевали сначала с талибан потом и каким-то образом там смогли эту ситуацию преодолеть потом воевали с аль каидой еще с кем-то теперь вот с исламским государством но по мнению мааммеда хаджи махмуда это один и тот же враг который просто mm -hmm. меняет обличие имена и точки своего вот географического появления на карте а, и он говорит что да вот сейчас вполне возможно мы его там из из ирака выбьем каким-то образом с, помощью американцев, без помощи американцев. Но так или иначе, каким-то образом удастся здесь временно вот этот, вот именно этот всплеск нынешней а, суннитского экстремизма при, пригасить но значит он всплывет в каком то другом месте и mm -hmm. а, как говорит этот человек хорошо если это будет для вас для европейцев хорошо если это будет опять сирия ирак или афганистан но все может свительствовать о том что это будет европа как это показывает теракты в париже mm -hmm. что это будет брюссель потому что вот мы видим что происходит, какие там безумные количества оружия и взрывчатки, всего чего только угодно находят полиция, армия. И уже известно, что вот мне мои знакомые рассказывают, что в Брюсселе в маленькой европейской столице, причем это столица Евросоюза, уже вооруженные автоматами военные патрулируют город. Ну, там вроде бы как бы снизили да, уровень опасности, но действительно нужно смотреть конкретно по районам, по, -по, -по городам, что там происходит. Еще важный вопрос о курдах. Мы знаем, что ситуация немного разная, да, в Ираке и в Сирии. Мы помним, что был период такого активного наступления курдов, где они, собственно, вышли за те традиционные территории, которые они контролировали, стали продвигаться дальше. И начались, в общем, вопросы обеспокоенность тех, куда же дальше пойдут курды и как они себя, ну то есть как они снова актуализируются, да, как народ, который э, давно борется за за автономию, за, за суверенитет, как вот те те командиры, э, те лидеры с лидеры, с которыми ты общался в Ираке, как они видят дальше развитие вообще курдского движения и вообще как бы курдский вопрос, решение его, возможно, это для них тоже там шанс самоопределиться, шанс э, я, могу, я могу сказать, что, например, в иракском Курдистане у них де-факто уже настолько широкая автономия, насколько это возможно. Mm -hmm. У них собственная дипломатия, вплоть до того, что я сейчас, когда летал к ним, я не получал визу от Багдада от центрального правительства Ирака. Мне, я получил разрешение mm -hmm. на въезд от а, такого неофициального представительства Курдистана с этой письмом от них я получил штамп в паспорте в городе Сулеймане, куда я прилетел. Ага, то есть ты ну, не в я не, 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 не бывал бы. въезжал, не то есть, в Они абсолютно mm -hmm. сами по себе, я могу сказать, что Иракский Курдистан даже нефтью торгует без оглядки на Багдад, на Багдад. и mm -hmm. ни одного динара в Багдад не передают. Более того, сейчас Багдад вынужден каким-то образом договариваться с Ирбилем, с Иракским Курдистаном о продаже своей нефти туда дальше на на север, на запад, по той простой причине, что у Багдада был некогда свой нефтепровод, по которому он гнал нефть в Турцию и дальше продавал ее в Европу, и потом там еще покупал. Но сейчас этот контролируемый некогда Багдадом нефтепровод в руках у ИГИЛ, и uh -huh, вся uh -huh. нефть, которая не с курдских территорий идет на продажу, идет через Курдистан. И Курдистан уже может диктовать Багдаду какие-то свои условия. Поэтому поэтому говорить да, но о том. понятно, что... что там много партий, там тоже как бы да, внутренняя да. борьба очень активная. Но тем не менее, они как-то видят, в общем, ограничено, как они, как... как они уже имеют то, что они хотели. Другой вопрос, что вот в Сирии курды, которые на самом деле достаточно сильно были третируемым меньшинством до войны, вот это очень интересно, что будет сейчас, потому что я когда несколько, я несколько раз бывал в Сирии на, на войне сирийской и, и еще даже до появления ИГИЛ, и разговаривал там с курдами, многие из которых стали беженцами. У меня был интересный разговор в Дамаске с мужчиной, которому было около 70 лет, который рассказывал, что мы вот были поражены во всех правах, почти в каких только можно, с севера беженец, mm -hmm. по той простой причине, что э, сирийское правительство всегда считало нас чужаками, говорили, что «нет, нет, нет, вы пришли откуда-то из Турции, идите, вы не наши граждане, идите, получайте у турков гражданство, вы не наши». Хотя они там живут столетиями, тысячелетиями, это их земля, по большому счету. А вот когда началась война и правительству понадобилось, понадобились люди, тут же приехали какие-то, значит, эмиссары из Дамаска разда... выдать... раздавать паспорта mm -hmm. и свежие. Свежеобретенным гражданам Сирии выдавать повестки в армию. И вот этот вот мужчина, он своих сыновей отправил в армию, а сам вот остался без всего, потому что сыновья ушли воевать, они ушли, тут же какие-то пришли непонятные люди, которые захватили их города. Сейчас эти города отбиваются успешным ополчением сирийских курдов. Более того, они уже даже берут под свой контроль далеко не только в сирийский Курдистан. Да, да, И да, вот ну это вот ты... очень интересно по той простой причине. Что не Башар Асад, не Башар Асад, это уже не так важно, кто там будет в Дамаске править через какое-то количество лет, когда закончится война. Вот они столкнутся с вопросом курдским, что, что с ними делать? И вот да? тогда, мне кажется, им придется давать такую же широкую автономию, как имеют. Курды в, в Ираке. Да, потому что сейчас как бы есть, мы видим даже ситуативные какие-то вот интересные моменты, когда а, и арабы а, присоединяются к, курдским, а, к курдскому ополчению, в общем как-то пытаются там вместе воевать. Ну то есть тоже понятно, что это чисто су -су ситуативно, да, это война и там неизвестно, как оно будет при другой ситуации. Еще один короткий вопрос, очень много просто вопросов и, и жалко было бы так быстро тебя отпускать. А, вот мы говорили о финансах, да, откуда? у ИГИЛ берутся деньги, это частично там, торговля нефтью и торговля также людьми, кто кто является наиболее, ну то есть кто их жертвы намбован, кроме кроме э, там иностранных журналистов, которые попадают периодически к ним в плен и не всегда их выкупают, потому что мы знаем, насколько там тяжелая э, процедура, например, правительство США не вступает в переговоры с террористами, поэтому там все очень сложно и иногда печально заканчивается, но тем не менее знаем, что есть целые народы, которые страдают. вообще. Есть, да. да. То есть э, здесь в первую очередь становятся объектами торговли торговлю людьми, объектами работорговли, рабо религиозное меньшинство Ирака, религиозное меньшинство Сирии. В первую очередь речь идет о езидах. Это конфессиональное mm -hmm. меньшинство, которое этнически очень близко к курдам. Сами они говорят, что нет, мы не курды, хотя и по языку и по всему они очень, по-моему, близки. Их религия очень интересная религия, в которой есть компоненты ислама и христианства и зороастризма и каких-то даже верований, которые царствовали в этих краях задолго mm -hmm. до появления всех этих религий, но они монотеисты, они верят в, одно, в одного единственного Бога, в некую все благую силу, но э, Игил считает их язычниками и исходя из этого. Стандартный среднестатистический боевик ИГИЛ не просто может убивать их, а должен их убивать. Поэтому мужчины, которые попадают в руки к ИГИЛ, они тут же их тут же казнят. А женщины, в первую очередь, молодые девушки их продают, их действительно продают в первую очередь пытаются угу. найти родственников на незахваченных ИГИЛ-территориях. Обычно это происходит при посредничестве соседей езидов, арабов-сунитов. То есть там целая. Да, целое... там целая сеть mm -hmm. по продаже. Если вдруг родственники не находятся, потому что они погибли или находятся в каком-то из лагерей беженцев, девушкам готова на учесть участь, попасть, быть проданными в гарем кому-то из mm -hmm. этих самых боевиков. Средняя цена молодой девушки это 10-15 тысяч долларов. Родственники собирают в большинстве своем выкупают этих несчастных на самом деле девушек. Я общался с людьми, которые смогли выкупить своих родственниц, они говорят о том, что во многом виноваты в этой ситуации соседи, потому что когда только становится известно о том, что приближается ИГИЛ, соседи езидов из деревень, из городов, вокруг езитских поселений, первыми еще до прихода ИГИЛ пытаются прорваться туда для того, чтобы схватить молодых и, девушек, и продать продать, и... продать угу. выступить посредниками продать игил для того чтобы игил продал уже дороже так mm. что да, это раз. для них для них это бизнес для них mm -hmm. это действительно бизнес они я не могу сказать что это прям основа их благополучия Потому что, судя по всему, основа и благополучия, они же нельзя называть себя государством, они действительно там пытаются каким-то образом выстроить некий государственный институт, у них там и суды работают, и даже какие-то образовательные программы в школах и продолжаются. Налоги Но тоже, да? Но вот mm -hmm. налоги, в первую очередь, это налоги. То, что они первым делом занимаются, они начинают собирать налоги с местного бизнеса, с людей, с, даже с религиозных меньшинств, из тех, кому удается выжить, потому что, вот, насколько мне известно, а христианам достаточно часто удается, несмотря на все лишения, каким-то от, образом откупиться. откупаться mm -hmm. и жить под, на территориях, контролируемых исламским государством. Юр, еще один вопрос как бы общий, да, немного о той картине, которую мы сейчас видим. Вступает в игру Британия, вступает в игру Германия, Франция уже вступила. Непонятно пока, можно ли, что можно говорить вообще о коалиции да, международных сил, но тем не менее. Как ты видишь себя дальше развитие этой ситуации? Что может поменять вот активное участие этих стран, ключевых, да, стран в, вот в операции в сирии конкретно мне кажется что сейчас будет речь идти о том и вот насколько мне известно госдеп американский об этом говорит о том что никуда не деться от наземной операции и речь будет только идти о том чтобы каким то образом выработать формат этой наземной операции то есть скорее всего попытаются западные страны сделать это чужими руками mm -hmm. то есть не, не будут ну, активно да. лезть туда тем более есть уже отлично зарекомендовавшие себя курдские части и есть те части сирийской оппозиции, с которыми Запад имеет дело. Осталось каким-то образом их объединить в общий фронт, чтобы они смогли действовать сообща и не распылять свои силы там на войну сразу на нескольких фронтах. То есть, возможно, достичь некого политического перемирия с режимом Башара Асада для того, чтобы широким фронтом по всему северу условно курдское ополчение, а с юга сирийские правительственные, ну, с юга, вернее, иракские правительственные силы и сирийская, сирийская умеренная оппозиция начали бы наступление, взяли бы их в тиски каким-то образом закончили эту историю. Но я хочу заметить, что у курдов есть некое представление об американских американских военных, как о неких суперменах. И они говорят о том, что вот смотрите, вот высадились американские mm -hmm. морские пехотинцы, в курдском языке даже и слово «маринс» они так это и произносят, mm -hmm. то есть это вот морские пехотинцы. Высадились морские пехотинцы в Ираке, и через несколько дней не стало режим Саддама Хусейна. А вот если бы высадились они, то уже, наверное, и исламского государства тоже не было. Ну, то есть, конечно, это да, несколько да, да. утрировано, несколько mm -hmm. преувеличено, но у них есть представление об американских в первую очередь спецназовцах как о чем то таком непобедимом совершенно. Но ты вот важная вещь сказал, что возможно можно даже а, временное перемирие с режимом Асада. Ну, то есть, грубо говоря, может дойти ситуация до той ситуации, а, вот как ее себе видит в частности и Владимир Путин, а, что остается Асад на месте, пускай временно, пускай на какое-то время, и, в общем-то, весь мир ввязывается ввязывается в эту ситуацию. Я вот не думаю, что это будет ситуация, при которой Башар Асад станет союзником Западной коалиции. Я как раз говорю о перемирии с ним, то есть не он не будет воевать с с не коалиция не ни, будет, ни коалиция не будет mm -hmm. воевать с ним, то есть они оставят его где-то в стороне, его армия останется mm -hmm. там в тех местах, которые они сейчас занимают, то есть. По моим ощущениям, не идет речь о том, чтобы сделать Башара Асада и его армию своими союзниками. Есть речь идет о том, чтобы каким-то образом их попросить mm -hmm. воздержаться от активных действий против кого бы то ни было. И, возможно, в обмен что-то предложить ему какие-то еще несколько лет на посту президента а, или там, не знаю, почетную отставку с местом посла в ООН. но Ну, это я так размышляю. В Ростове надо. Да, да, да. Хорошо, спасибо большое. Действительно, очень много важные важной и действительно ценной информации с первых рук. В гостях у нас был Юрий Мацарский, спецкорреспондент, коммерсант, коммерсант ФМ. Лишайтесь с нами.